Четвертый мемориальный турнир по шахматам Кубок Юрия Захова завершился на минувшей неделе в нашем городе. Участие в соревнованиях приняли более 20 шахматистов-школьников, имеющих достижения второй разряд и выше. Соревнование проходило по швейцарской системе. В результате напряженных шахматных баталий лучший результат 6,5 очков из 7 возможных показал Никита Еремин. На втором месте Андрей Шумилов, а замкнул тройку призеров Данил Черкасов. Лучший результат в итоговом списке среди девушек седьмое место показала Анастасия Скоркина. А среди спортсменов второго разряда лучшим стал Данил Ветров, завершивший соревнования на пятом месте. 5 воспитанников клуба бокса сокол приняли участие в открытом первенстве клуба пологовские атаманы на этих соревнованиях бердянские боксеры показали высокий уровень своей подготовки проявили характер и завоевали заслуженные награды на счету воспитанников клуба сокол во первых два вторых и одно третье место по итогам соревнований первое место в активе богдана теосова и александра черновола серебряные награды завоевали герман Зыбайло и станислав яценко а бронзовую медаль в копил Бердянской команды добавил Данил Чеботарев.